kola <laughs> Доброго вечора, це програма про головне. Я її ведучий Олександр Туз. Сьогоднішній мій гість це депутат Рівненської міської ради Станіслав Рязанов. Я вас вітаю, пане Станіслав. Вітаю вас. Пане Станіславе, знаю, що активно допомагаєте зараз нашим бійцям, які в АТО, і, зокрема, на полігоні, зробили за свій рахунок доти для того, щоб бійці могли тренуватися. От розкажіть, чому вирішили це зробити і як взагалі проходив цей процес? Первая информация была такая. 1500 тысячи километров – это кусок границы, который нужно ставить в две линии еще. Я буду на российском моем. Да, Полторы а, тысячи километров, которые должны еще охраняться в две линии наших. Вторая и третья. И все это должно состоять из четырех тысяч дотов. Доты, блин, даже дзоты. Ну вот дзот, имеется в виду, я расшифрую народу. Блиндаж, это, это не огневая точка, это то есть там, где прячется народ э, во время бомбежки, там, где э, сидит штаб, там, где они ночуют, там, где это вот. ДОТ и ДЗОТ, разница это там деревянные перекрытия, там железобетонные, кирпичные какие-то перекрытия, вот в этом вот вся разница. Вот мы подняли полностью финские укрепления, линию Мажино подняли, посмотрели все, что там было напридумано, сделано, добавлено. У нас очень много, у нас инженеров, которые очень реальные мысли были внедрены в 30-х годах, вот, вот перед войной, во время войны и дальше. Коснулись мы, хотели поехать в Каменец Подольских, там было училище военное и очень серьезная учебная база. Ну, вы меня извините, разломали все, подняли, не то. Я хочу министру письмо написать, потому что это все надо восстанавливать сегодня еще осталось там какие-то остались умные люди из профессоров, из преподавателей, которые могут не то. Вот. А почему я говорю? Потому что в 1973 году, придя в армию, лейтенантом молодым, у меня ротный пришел, такой же, как я. Он был подготовлен, я кончил институт, он кончил это училище ко мне из вот Он в армейских делах, понятно, что был на три головы выше меня. Ну, то есть, видно было и подготовка и его командующего. Профессионально начало. Профессионально, да. Вот, вот я почему вспомнил. Даже туда послал человека... И он поехал, разломали все, все поломано, всех разогнали, всех это это очень плохо и очень нехорошо. Вот, поэтому э, я как бы сел и из тех материалов, которые можно найти прямо на месте, там же, вот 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 в ближайших 100-150 километрах. Можно все это делать. Но оказалось немного по-другому. Делают они в Киеве заказы, там в Киеве это все железобетон. Очень э, спорных, много спорных вопросов, много всего не этого. Вот. То, что я предложил, я предлагаю за один день и делаю полностью дот. Полностью. Утром приехал, вечером уехал, он закопанный, только одна смотровая щель на уровне 60 сантиметров. И на три ствола на пулемет и на два боковых автомата на сегодня открытая информация 35 тысяч ручных пулеметов у нас находится этих пузырька нет ну где находится на складах находится ну, со щитков впереди, как ну, он? Да, да, да. Ну, детали, ну, я сейчас... Ну, пулеметы он... эти знаменитые... Максим? Максимы, да, Максимы. Вот. Их продавали, продавали, но почему 35 тысяч осталось еще? Это, это в Украине, на 35 тысяч? Да, 35 тысяч. это информация мы подняли в интернете. Это, это открытая информация, Не, нет. Вот. Поэтому мы на полигоне поставили два «Дота». Мы их, мы их расстреляли со 125 ствола самоходной установки. Вот. И сейчас вот буквально завтра, послезавтра мы поставим еще один дот, который уже, уж, который уже окончательно уже будет уже его не расстреляют просто, уже мы мы, мы его так укрепим, что не расстреляют. Вот. Техника сегодня еще осталась очень серьезно. Я вам назову, я был поражен, например, когда летит снаряд рапира, так называемый, да? Он пробивает, вот у нас пробил 600 миллиметров железобетона, пробил земляных метра два укрепления, земли насыпанной, вылетел и полетел дальше. Так что, Слезу. да, когда он в башню попадает, то он прожигает башню, и то же самое там нет. нет. Вот. Вот, вот такая вот тема. На днях смотрел последние новости и показали, э, стоит юноша, блокпост, значит, ящики с землей, я так понял, а сверху пленочка на, на палочках на это вот. Опять же мы сделали быстро, за 10 минут ставится блок-пост, просто за 10 минут. Тема очень простая. Приезжает, приезжает устройство, быстро снимает. В это время, когда ждут, когда противник выстрелит все боеприпасы чтобы он не успел бомбить эту точку. В это время за 10 минут ставится. За два дня два бойца залазят в середину. И как? Э когда колоде сделали, вы видели, опускаются кольца, да? Угу. Он также копает и потихоньку его опускает. На, на любую глубину сколько надо. Он его опускает, через два дня приезжают машины с щемнем, это все засыпают, осыпают, делают. Ложатся какие-то детали железобетона, я не буду уточнять, это такое дело, кому как. И. Он готов к употреблению. Ну, еще делается э, огневая щель, это вот такая щель 3 метра с углом, с углом э, обстрела, и это все укрепляется вместе с отбойниками, пулеотбойниками. Если пуля туда попала, она не попадет дальше, она начнет рикошетом гулять и в конце концов упадет на третьем метре. Э, вот такую, вот такую вот точку мы можем поставить за 10 минут. Пока я интереса никакого не услышал. Дошел до президента уже. То есть в окружении президента я сдал документ. Но это было три дня назад. Поэтому посмотрим, как будет дальше. Вот чем, чем все это закончится. Я намерен, э, я намерен выйти на эту комиссию. Есть спорные вопросы, мне только показали один раз чертежи. Я тоже посмотрел, говорю, ну, ну как можно делать переход, например, между огневой точкой и блиндажом прямой. Никогда не делается, я не видел ни в одних, ни, ни в одной теории, что был прямой. Обычно всегда делается ломаный сбоку, если попал туда снаряд, то нет. Ну вот примерно вот такая вот тема, я долго рассказывал, ну а. Просто... А сколько треба? Можно сказать, сколько треба взагалі? Может, какие-то замовления, сколько треба таких вот дотов взагалі на слышал, линию обороны? Я, я, слышал, я слышал информацию, которая была передана каким-то генералам, что надо их поставить на полторы тысячи километров, четыре тысячи штук. Значит, на километр ставится два штуки с углом у -у, огневым пересечением, вот-вот-вот, где-то так, и это. Тема там простая. Я еще два слова скажу, может, мы много времени занимаем? <говорит> <Нет? говорит> а, передняя щель всегда закрыта, а передней щели нет разговора. Когда танк противника наступает, он наступает... Это я говорю из теории, например, Мажино и финны так сделали. Почему финны хорошо оборонялись? У них, например, блиндаж и на каждый метр два с половиной сантиметра шел покат. То есть в 12 метрах у них выравнивался ноль. И вот на этих 12 метрах, когда в дальномер смотрит танкист, он просто не видит щель. Она сливается с плоскостью. Вот тут трудно. Но когда наступает, идет за броней идет пехота. И тут начинает пехота падать, никто не может понять, откуда стреляют. А стреляют с того дота и с того бота, пересечным огнем стреляют. Он начинает башню крутить. В это время наши <как> противотанковые какие-то войска, которые там стоят, или с ружьями, противотанками, или с гранатометами. Они уже его в боковину бьют, потому что боковина у танка не укреплена. Лоб Лобовая броня сильнейшая, а боковину можно бить. Вот. И, и вот эти вот наши тогда танки КВ, это тогда, по-моему, 34-го еще не было. КВ-танки наших очень много было, э, было уничтожено вот таким образом. В Финляндии, вы имеете Да, да, да. да, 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 да. да. Сколько стоит такой ДОТ? Сколько, вот кажется, за 10 минут побудовать можно, а сколько это будет дороже? <палу> Но если, если, взять то, что если вести, например, отсюда сровно вести какие-то конструкции, то это будет 50% от стоимости дота. Вот. Ну, куда давай стимой, это, Да, довести полторы тысячи километров. Очень дорого, даже с ЖД транспортом очень дорого. И головной боли много, и это. Ну, ну все можно делать. Если, если туда выгонять технику, то надо ставить. Я вот написал, что не менее 100, 100 штук надо ставить для того, чтобы это просто выгнать туда технику. А техника, туда экран, и, и экскаватор. И самосвал хороший алюминиевый кузов, и тягачей 2-3 штуки нужно, чтобы это все возить, подвозить, не один сразу делать, а, например, там 3 штуки. Вот. Большой, ну, солярка дорогая, вот в чем вопрос. Вот. А вообще стоимость, то что, то, что я предлагаю, она раза в три меньше, то, что предлагается вот оттуда с Киева и... Это Ты уже с Дубайзанем. Да, да, с установкой все. Но э, это все можно буквально за один день трохи раскопать и копать, поднять и перевести на новое место. Без проблем. А есть у вас фахівцы, люди, которые смогут установить такую большую кількість, если вы вас отримает от президента? Я предлагаю, это мое предложение. Если я говорю, что так, я, значит, я на, на что-то думаю, что-то рассчитываю. Вот. И ну, даже даже не столько вопрос э, каких-то денег или что-то заработать или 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 какой-то э, выгоду. Э, да, выгоду с этого дела сколько вопрос вопрос просто того ну, ну, ну нельзя смотреть на эти на эту пацану, смотришь как они стоят за этими мешочками даже мешки с песком ну что ну поле пробивает да вот да, да, даже это, это, это просто страшно, нельзя так. Вот. Я, я немножко могу еще отвлечься, да? да? да. А, ну, простая тема, да. Э, выводят на Майдан, выводят, вот были Майданы, да, выводят пацану. Ну, пацаны лежат на асфальте. Вот. Под них подкладывают вот столько пенопласта, все. Вывез я машину, дров, досок, машину вывез туда, на угол, дай Бог, Царство Небесное, Васе Червонию, прихожу, говорю, Вася, вот там лежат доски, вот, я говорю, почему я вывез? Потому что завтра тогда было время совершенно другое. Завтра чекисты придут, что ты там вывозишь все. На второй день мне все равно какой-то начальник дела с Чека звонит говорит, что ты там доски вывозишь там. Ну, то есть они говорят, что известно, что ты там вывозишь доски. Вот. Уже так, новое. так Такое же отношение сегодня к, этому, к этой пацанве там. Я вижу, что это, это ну, не сдвинулось. Поганые умови, кажуть. Конечно, конечно. Ну, я, то, что я вижу в телевизоре, я, я же не… Вы говорите, что вы устанавливали на Ривенском полігоні, вони проходили какие-то, я так понимаю, «выпробования», и что говорят военные про да, доты да, вашего производства? Да, по шесть, по десять снарядов мы выпустили. Кстати, каждый снаряд, как, как мне объяснили офицеры, выше где-то 1020 двадцать гривен стоит. Это дорогое удовольствие. Вот. Но э, должен вам сказать, что я поражен был на полигоне отношения сегодня к армии. Когда въезжаешь в зону полигона, все стреляет, все летит, все выбахает, все-все. Обстановка чисто военная, чисто боевая. Это идет обкатка, обстрелка вот этой вот пацаны. Ну какая там пацанва? Там, там до 50 лет есть резервисты, которые это все уже... Но им сейчас это напоминается, все... Вот. Ну и пьяных много. Это, это как всегда у нас было, так оно и есть, и в советское время было, и сейчас просто. Вот. Но э, то, что сегодня занято очень серьезно там, я вам должен доложить, что очень серьезно это все решается и все, все это делает. Ну, сейчас тут раз уже бату говорят про ты вот про планы, например, Путина, чи пиде дальше, чи не пиде дальше. Вот вы, как думаете, чи варто Украине будувати, власне, ці доти для того, чтобы укреплять, для того, чтобы русская армия не пішла дальше? Я вам скажу больше. Чисто мое мнение, мы должны какую-то линию по-любому на первое время, чтобы даже остановить в первое время, мы должны это сделать от Бреста, до где-то у нас в Харькове конец там, да, вот это все должно быть какими-то точками укреплено. Это все должно быть построено. Это все должно быть передано местным властям для охраны, чтобы местные власти охраняли. Вот. Это все должен быть какой-то закон под какой-то криминал, если кто-то сделал шкоду, считать время военным и по военному времени судить там и это вот. Тогда, тогда местное население перестанет воровать себе там на, на огород куда-то что-то там это. Вот. И это все должно поддерживаться в живом состоянии на тот случай. Но когда эти линии строили? Вы же помните, до сих пор стоят эти ДОТы, которые были... У, у... За Польшей, да, за Австрию. Да, они да. стоят. Но они же были построены там, лет за пять до того. Они были основательно построены лет за пять. Вот. Поэтому заранее люди строили и заранее думали. Вот. Когда когда была первая заварушка в Крыму, я каждый день я звонил в Белоруссию. У меня был человек, который говорил, я говорю, что там нового? В пятикилометровой стоят русские танки, и они там стояли. А этом все молчали, потому что некогда было всех Крымом заниматься. Но они стояли в пятикилометровой километровой зоне. Это же не просто они стояли. Какая То есть какая-то была тема у него в голове. То, что вы спросили, что лично я думаю. Да. Ну, я думаю, что будут они Донбасс этот бомбить. Опасность, конечно, что на Херсон пойдут пробивать в Крым. Но я не думаю, что они это будут делать открыто. Я не думаю, что они пойдут дальше сейчас, во всяком случае. Будут они постоянно провоцируют, будут это делать, будут это скидывать на, на, на этих сепаратистов, что там сидят. Но народ поменялся, у, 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 менталитет народа в корне поменялся. Уже той поддержки нету, понятно. В Крыму нет поддержки. А оно все связано, что Донбасс, что Крым. Вот. Теперь они, когда приехали сюда, оттуда с востока и тут пожили, они видят тут совершенно другая жизнь. Абсолютно. Выше вот. до Европы. Да, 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 да. И, и, и еще какое-то время придет, они будут сами организовываться и сами их выгонять будут. Потому что это не может быть так. Мадонна, они, Мадонна. они наконец эти эти пацаны вот с такими вот э, пиками откормленными, которые которые я смотрю в телевизор, он говорит, у меня там дом был, почему вы мне тут в лагерь поселили? Дайте мне дом, я буду жить в доме. Так иди защищай свою родину, там защищай, защищай бабушку, дедушку защищай. Он же не защищает, он тут требует. Вот. Вот это вот это конечно. Неправильно это это. Но оно все, менталитет меняется, и все, все оно. В этом плане оно идет, ну, как бы, в, в украинскую сторону, в лучшую нашу сторону. И, и оно. Мы придем к тому, что, что это будет, что они сами будут себя уже защищать. Вот. Я не думаю, что он дальше полезет, потому что как бы там ни было. Э... Вы же видели бой этого нашего Усика, да? Усика, вот. вчера. Да. Я даже, кстати, Усик когда-то, я помню, я помню, я сам видел, слышал, что он говорит, я поддерживаю партию регионов, я за партию регионов. Но время идет, все изменяется. И когда Усик вышел, начали ему хлопать. Не русскому хлопали Мерзаеву, а хлопали нашему Усику. А да. видишь, сам в Крыму, дурач, родом. Да. Вы в Крыму народился? Да, да. Кстати, я немножко в сторону иду. Я сейчас делаю спортивный зал. У меня есть... Э, у меня был спортивный зал, в котором находилась э, Федерация профессионального бокса. Я как бы президент почетный там. Ну, кто-то там, они меня, ну, генерала поставили свадебным, да? Вот. Но я сделал зал, помог, организовал. Что сейчас все делаю по новой, да? И э, есть такая мысль что я как бы в месяц там какие-то часы будет это работать все чисто для пацаны бесплатно которые не могут уплатить за ну сегодня все все платить ну. надо которые просто не могут уплатить за за, за, за какую-то учебу за какую-то даже там будет э, тренажерный зал ну, вот. Будут приходить, будут заниматься. Я думаю, оно, когда все закрутится, оно, оно встанет вот. Ну и после, например, двух-трех лет, как уже было вот по практике, обязательно какие-то какие, -то, какие -то выдергивают каких-то из, из всей массы выдергивают изюминки пацанов, которые ну, вот Богдана же вы нашего знаете, да? Богдана такие э... не, не могут Сейчас. Да, он выступает. Ну, было, было, было самое начало. Взяли 15 пацанов, да? 14 мест. На ночь закрыли. Утром один оказался без места, ушел. После этого сделали круговую, круговой ринг. Все ушли со всеми. И наш ровенский пацан вышел на первое место. Но такого быть не может, потому что там были именитые, знаменитые, которые уже там занимались какое-то время. Короче, э, а, Анатолий, тренер, э, взял его, сделали, сделали с него. Я вот помогал, что он ездил в Москву, ездили, они ездили в Чечню, все. Москва, например, его знает. Он выходит на рейт, говорит, Богдан, дай ему, москвичи кричат. Приглашают сегодня в Москву, во а все города приглашают. Вот. Но вот я хочу это сейчас восстановить опять эту ступеньку, и с этой ступеньки мы начнем какой-то старт дальше. Вот по, по этой теме, потому что, ну как бы, я немножко освободился уже в плане там этих своих каких-то... Работы. Каких-то, да. Ну, в основном это денежные вопросы. Вот сейчас будем надеяться, еще что-то погасим, и мы полностью это дело восстановим все. Вот. Ну, а то, что пацаны будут ходить тренироваться, я думаю, уже месяца через два. Во всяком случае, на сентябрь месяц мы начнем там э, полным ходом эти тренировочки, чтобы уже было. Ну, хочу вам подсказать, вот. что сейчас что эфир до завершения. Хочу вам сказать, что я сподеваюсь, что все-таки у нас выросла целая плеяда, завдяки вашему спортзалу, при. Я плеяда гарних боксерів, гарних спортсменів. А нашим глядачам нагадати, що нашим гостем в студії був Станіслав Рязанов, депутат Рівненської міської ради. На все добре, до побачення.